В мире, где шум о том, что значит выделяться, быть замеченным и услышанным, окружает нас повсюду, легко забыть о глубокой силе тишины. Древние стоики всегда были правы. Они понимали, какую мощь несет в себе тишина и как она может притягивать людей, не произнося ни единого слова. Представьте, что вы входите в комнату и, даже не пытаясь, становитесь центром внимания, но не потому, что вы самый громкий или самый яркий, а потому что вы несете в себе присутствие, настолько захватывающее, что кажется, будто вы говорите много, не говоря вообще ничего. Это не просто легенда или древняя философия, это реальность, которой вы можете достичь. Сегодня мы погрузимся в суть молчаливой привлекательности, руководствуясь вечной мудростью стоицизма. Речь идет не только о том, чтобы произвести впечатление при входе. Речь идет о том, чтобы оставить после себя неизгладимое впечатление, которое ощущается так же естественно, как дыхание. Если вы когда-либо чувствовали себя подавленным, в мире полном постоянного шума и разговоров, это ваш шанс узнать, как сделать так, чтобы ваше молчание говорило громче слов. Давайте раскроем секреты того, как стать магнетической личностью без особых усилий, как привлекать внимание, не прилагая лишних усилий, используя древнее искусство стоического обаяния. Первое – сила быть собой. Как часто мы маскируем свои мысли, приглушаем свои интересы или даже меняем свое мнение, чтобы просто слиться с толпой. Мы все это проходили, но стоицизм мягко подталкивает нас к возвращению на наш истинный путь. Он учит, что самое притягательное и привлекательное качество, которым мы обладаем, это наша подлинность. Когда вы верны себе, вы находитесь в гармонии со своей природой. И эта гармония находит глубокий отклик у окружающих. Ваша подлинность посылает мощный сигнал окружающим о вашей искренности и целостности. И поверьте, такая правда притягивает. Быть собой значит принимать свои причуды, свои страсти, свои уязвимости. Это значит твердо стоять в своих убеждениях, даже когда мир пытается переубедить вас в обратном. Это значит чувствовать себя комфортно в своей шкуре, зная, что ваше подлинное выражение – ваш главный актив. Помните, что стоики превыше всего ценили добродетель, мудрость, мужество, справедливость и воздержанность. Жизнь в соответствии с этими добродетелями, руководствуясь своим внутренним моральным компасом, делает вас не только привлекательным для других, но и приближает к личному спокойствию и счастью. Итак, как же начать принимать силу быть собой? Это начинается с небольшого самоанализа. Потратьте время на то, чтобы понять свои ценности, страсти и границы. Поразмышляйте над тем, что заставляет вас чувствовать себя живым, что движет вами и как вы можете привести свои действия в соответствие с вашим истинным «я». А затем сделайте смелый шаг, чтобы выразить миру свое истинное «я». Дело не в том, чтобы быть идеальным или угождать всем. Речь идет о том, чтобы быть настоящим, быть последовательным в своих словах и действиях, и каждый день проявлять себя как подлинный человек. Стоический философ Марк Аврелий однажды сказал: «Не тратьте время на споры о том, каким должен быть хороший человек, будьте им». В контексте нашего обсуждения замените «человек» на «личность», и смысл останется таким же мощным. Не тратьте свою жизнь на размышления о том, что делает человека привлекательным или симпатичным. Примите свою аутентичность, живите в соответствии со своими достоинствами и позвольте своему подлинному «я» сиять. В этом сила быть собой. И поверьте, в мире, который часто ценит соответствие, ваша подлинность – это ваша суперсила. Это то, что делает вас молчаливо привлекательным, притягивая людей к вам самым легким и глубоким образом. Второе. Искусство языка тела. Удивительно, как много мы можем передать, не произнося ни слова. Наша поза, жесты, даже то, как мы передвигаемся по комнате – все это посылает сигналы окружающим. Стоицизм учит нас контролировать и осознавать не только свой разум, но и свое тело. Речь идет о понимании того, что наши внешние проявления
являются отражением наших внутренних состояний. Поэтому, когда мы говорим о языке тела с точки зрения стоиков, речь идет не только о манипулировании жестами для создания определенного впечатления. Речь идет о согласовании наших внешних движений с нашими внутренними достоинствами и намерениями, о целостности и согласованности между тем, что мы чувствуем, и тем, что мы показываем. Подумайте о таком простом действии, как поддержание хорошей осанки. Дело не только в том, чтобы выглядеть уверенно. Это физическое проявление самоуважения и личного достоинства, качеств, высоко ценимых в стоицизме. Когда вы стоите, расправив плечи и высоко подняв голову, вы не только демонстрируете уверенность, но и подтверждаете свое достоинство. Эта уверенная поза естественным образом притягивает к вам людей, создавая ауру открытости и надежности. Но дело не ограничивается только позой. Тонкости нашей мимики, теплота улыбки, искренность взгляда. Все эти элементы языка тела обладают глубокой коммуникативной силой. Они способны преодолеть разрыв, дать понять другим, что их видят и понимают, не произнося ни слова. Искренняя улыбка может обезоружить самое замкнутое сердце, а искренний зрительный контакт способен установить связь, которая по глубине не уступает любому разговору. Стоицизм призывает нас быть настоящими и внимательными в каждый момент, и это распространяется и на язык тела. Быть по-настоящему присутствующим значит осознавать, как мы физически взаимодействуем с окружающими. Это означает, что язык тела должен отражать наши подлинные чувства и намерения, будь то проявление эмпатии, открытость или просто готовность к взаимодействию. Такой осознанный подход к невербальному общению способствует подлинному взаимодействию и отношениям, построенным на фундаменте доверия и уважения. Как же мы можем применить стоические принципы, чтобы овладеть искусством языка тела? Начните с самоанализа. Найдите время, чтобы понаблюдать за собственными невербальными сигналами. Действительно ли вы присутствуете во взаимодействии? Или вы закрыты, возможно, даже не осознавая этого? Ваши жесты открыты и приглашающие, или они возводят барьеры между вами и другими людьми? Практикуйте пребывание в моменте и полностью внимательное отношение к человеку, с которым вы взаимодействуете. Пусть язык вашего тела исходит из искренности и намерения. Третье. Манеры, которые завораживают. В эпоху, когда цифровое общение часто лишает человека нюансов личного взаимодействия, манеры предлагают мост обратно к подлинной человеческой связи. Но когда мы говорим о манерах, которые завораживают, мы погружаемся в нечто более глубокое, чем просто говорить «пожалуйста» и «спасибо». Мы исследуем, как изящество нашего общения может оставить неизгладимое впечатление, подобно тому, как неприходящая мудрость стоицизма побуждает нас действовать с добродетелью и уважением во всех аспектах жизни. Стоицизм с его акцентом на добродетели, самоконтроле и сопереживании прекрасно сочетается с концепцией завораживающих манер. Речь идет не только о соблюдении социальных протоколов ради видимости, а о том, чтобы воплощать в своих действиях уважение, доброту и внимание к другим. Это соответствие между стоическими принципами и нашим поведением по отношению к другим создает тихую, мощную притягательность. Оно сигнализирует о том, что мы не только осознаем свои действия, но и глубоко уважаем тех, с кем взаимодействуем. Подумайте, какое влияние оказывает искреннее слушание, когда кто-то говорит полное участие в разговоре, не отвлекаясь на телефоны или собственные мысли. Этот акт присутствия, краеугольный камень стоической практики, показывает, что мы ценим этого человека и момент, который мы с ним разделяем. Это простая, но глубокая манера, которая находит отклик в современном обществе, часто отвлекающимся от дел. Более того, стоицизм учит нас важности сопереживания, понимания и разделения чувств других людей. Когда наши манеры проникнуты подлинным сочувствием, когда мы готовы протянуть руку помощи или сказать слово поддержки, мы применяем стоические добродетели в самых доступных формах. Такие акты доброты и сочувствия не только делают нас более симпатичными,
но и притягивают людей к нам, создавая магнитное притяжение тепла и подлинной связи. Но давайте поговорим и о тонкостях манер, о том, как изящно ориентироваться в сложностях социальных взаимодействий. Эти навыки, от этикета приема пищи до искусства ведения беседы, отражают осознание и уважение к ситуации и компании, в которой мы находимся. Стоицизм учит нас не уходить от мира, а вдумчиво взаимодействовать с ним. И владение этими социальными приемами – свидетельство такого взаимодействия. Речь идет о том, чтобы показать, что нам не все равно, что мы продумываем свои действия и соблюдаем негласные правила, которые сглаживают путь к более значимым взаимодействиям. 4. Прикосновение тайны. Иногда меньше значит больше. Эта концепция, глубоко укоренившаяся в мудрости стоицизма, учит нас сдержанности и умению держать некоторые вещи при себе. Речь идет не об обмане или секретности, а о сознательном выборе того, что и когда мы раскрываем о себе. Такая избирательность притягивает людей, желающих узнать больше о человеке за занавесом. Стоицизм с его акцентом на внутреннюю рефлексию и личностный рост побуждает нас сосредоточиться на развитии своего характера, а не на поисках внешнего одобрения. Эта философия прекрасно сочетается с культивированием чувства таинственности. Не выкладывая все карты на стол, мы приглашаем других к более глубокому взаимодействию, чтобы заглянуть за грань. Это тонкое приглашение к исследованию, сигнал о том, что в нас есть нечто большее, чем кажется на первый взгляд. Это не значит играть в игры или строить фасад. Скорее, речь идет о том, чтобы позволить нашей сложности и глубине раскрываться естественным образом с течением времени. Представьте себе разницу между книгой, которая раскрывает сюжет на первых нескольких страницах, и книгой, которую вы не можете отложить, раскрывающей свои секреты слой за слоем. Какая из них завораживает вас больше? Тот же принцип применим и к личному общению. Прикосновение к тайне может превратить разговор из простого обмена информацией в интригующее открытие. Это делает каждое взаимодействие с нами главой в истории, которую другие с нетерпением ждут продолжения, создавая магнитное притяжение к глубине нашего характера. Но как найти правильный баланс? Все начинается с осознания того, чем мы делимся, и намерений, которые за этим стоят. Делиться нужно целенаправленно, а не из побуждения заполнить тишину или потому, что мы чувствуем давление со стороны культуры чрезмерного обмена информацией. Это требует самоконтроля, добродетели, воспеваемой стоицизмом, чтобы преодолеть тонкую грань между открытостью и сохранением тайны. Также необходимо ценить качество наших связей, а не их количество, понимая, что более глубокие отношения строятся на фундаменте взаимных открытий и уважения глубины друг друга. Кроме того, прикосновение к тайне отражает уважение к нашему внутреннему миру. Оно признает, что некоторые мысли, переживания и мечты настолько ценны, что приобретают все большую значимость, если не делиться ими открыто. Такой выборочный обмен – это не утаивание, а бережное отношение. Это делает конечный обмен еще более значимым, потому что он предлагается, а не требует. Практикуя такой стоический подход к тайне, мы также учимся больше слушать. Не стремясь заполнить пространство собственными историями, мы открываемся для того, чтобы услышать других, по-настоящему проникнуться их сутью. Это создает взаимную динамику, танец «давать и брать», который обогащает обе стороны разговора. Это способствует развитию подлинного любопытства и связи, которые могут принести глубокое удовлетворение. 5. Присутствие в настоящем моменте. Быть в полном присутствии – это не просто совет, это мощный призыв к действию, средство против поверхностного взаимодействия, которое стало слишком распространенным в нашем стремительном мире. И хотите верьте, хотите нет, это прекрасно увязывается со стоической философией, которая подчеркивает важность жизни в настоящем и ценности момента таким, какой он есть. Стоицизм учит нас сосредотачиваться на том, что мы можем контролировать,
и отпускать то, что нам не под силу. Применяя это в общении с другими людьми, мы уделяем им все свое внимание, свободное от тяги прошлых сожалений или будущих тревог. Это означает взаимодействовать с ними от всего сердца, с чувством присутствия, которое говорит: «Ты важен для меня, и мне больше негде быть». Такое внимание – редкость и ценность, и оно может превратить даже самое обыденное взаимодействие в значимую связь. Присутствие подразумевает нечто большее, чем просто физическое присутствие. Оно требует активного участия в происходящем здесь и сейчас, слушать не только для того, чтобы ответить, но и для того, чтобы по-настоящему понять. Это разница между разговором с человеком, который постоянно проверяет свой телефон, и беседой с человеком, который полностью сосредоточен на вас, давая вам почувствовать, что вас видит и слышит. Последнее может оставить неизгладимое впечатление, создавая ощущение тепла и искренности, которое неотразимо притягивает. Но как культивировать это присутствие в мире, который постоянно претендует на наше внимание? Все начинается с осознанности, практики, когда мы осознаем свои мысли, чувства и окружение без осуждения. Становясь более внимательными, мы можем поймать себя, когда наши мысли начинают блуждать, и мягко вернуть наше внимание в настоящее. Это навык, который, как и любой другой, совершенствуется с практикой и терпением. Более того, стоицизм призывает нас ценить красоту настоящего момента, воспринимать его как дар. Каждое взаимодействие, каким бы коротким оно ни было, это возможность общаться, учиться и расти. Когда мы подходим к взаимодействию с таким настроем, мы не только обогащаем свою собственную жизнь, но и глубочайшим образом затрагиваем жизнь окружающих нас людей. Присутствовать в настоящем моменте значит быть уязвимым, позволять себе видеть себя и других без щитов, которые мы часто ставим. Это значит отбросить фасад и установить связь на человеческом уровне, признавая, что в глубине души мы все ищем понимания и связи. Эта уязвимость, хотя и может показаться пугающей, невероятно сильна. Она разрушает барьеры и укрепляет доверие, закладывая фундамент для более глубоких и значимых отношений. 6. Культурная мудрость. Культурная мудрость – это не просто знание фактов или умение называть столицы. Речь идет о том, чтобы понять душу разных культур, оценить их традиции, трудности и радости. Это путешествие по расширению наших горизонтов, направляемое стоическим стремлением к знаниям и добродетели мудрости, чтобы культивировать глобальный менталитет, который празднует разнообразие и способствует эмпатии. Стоицизм учит нас тому, что важно развивать понимание, выходящее за рамки нашего непосредственного опыта. Он побуждает нас смотреть вдаль, учиться у окружающего мира и видеть общее человеческое в каждом человеке. Воспитывая в себе культурную мудрость, мы делаем именно это. Мы становимся на место других людей, исследуем разнообразие человеческой культуры и при этом не только расширяем свой собственный кругозор, но и разрушаем барьеры, которые часто разделяют нас. Представьте себе, какую глубину и богатство привносит в наши разговоры и взаимодействие культурная мудрость. Когда мы можем поделиться историей из другой культуры, выразить понимание или даже сказать несколько слов на другом языке, мы наводим мосты. Мы проявляем уважение к опыту других людей и даем понять, что ценим разнообразие не как абстрактную концепцию, а как реальность. Это не требует от нас быть кругосветными путешественниками или обладать энциклопедическими знаниями о каждой культуре. Скорее, речь идет о воспитании любопытства, открытого ума и искреннего интереса к изучению бесчисленных способов жизни в мире. Акцент стоицизма на самосовершенствовании и личностном росте прекрасно сочетается со стремлением к культурной мудрости. Знакомясь с различными мировоззрениями и философиями, мы не просто собираем информацию, мы подвергаем сомнению свои предположения, сталкиваемся с предубеждениями и растем в эмпатии. Мы занимаемся самообразованием, которое превращает нас в более развитых, сострадательных личностей,
способных взаимодействовать с миром более осмысленно. Но как мы культивируем эту культурную мудрость? Она начинается с небольших намеренных шагов: чтения книг авторов со всего мира, просмотра фильмов, которые дают возможность заглянуть в разные жизни, знакомства с искусством и музыкой разных культур, поиска собеседников, которые расширяют наше понимание и выводят нас из зоны комфорта. Каждая культурная встреча, каждое полученное знание добавляет слой к нашему пониманию, обогащая нашу перспективу и повышая нашу способность общаться с другими. 7. Сила смеха. Часто говорят, что смех – лучшее лекарство, и хотя он не может вылечить все недуги, он определенно способен изменить атмосферу в комнате и настроение ее обитателей. Смех с его заразительной природой и способностью развеселить даже самое тяжелое сердце обладает особой магией. На первый взгляд стоицизм и смех могут показаться маловероятными спутниками. Однако в основе стоицизма лежит стремление жить хорошо, находить радость в настоящем моменте и глубоко общаться с другими людьми, чему смех способствует самым непосредственным образом. Стоики понимали ценность радости и важность того, чтобы не относиться к жизни все время слишком серьезно. Они знали, что смех может быть мощным инструментом для укрепления стойкости, способом встретить абсурд и вызовы жизни с более легким сердцем. Именно в этом общем смехе мы находим общий язык. Напоминание о том, что, несмотря на наши различия, мы все способны радоваться. Смех также воплощает стоический принцип сосредоточения на настоящем. В момент искреннего смеха мы полностью погружены в настоящее, свободны от забот о прошлом или тревог о будущем. Это одна из форм осознанности, способ полностью оценить настоящий момент и радость, которую он в себе таит. Когда мы смеемся, мы не просто наслаждаемся коротким избавлением от жизненных трудностей. Мы практикуем стоическое принятие, признавая, что хотя мы не можем контролировать все, что с нами происходит, мы можем выбрать более светлые моменты жизни и принять их с распростертыми объятиями. Более того, смех – это мощный связующий элемент. Он разрушает барьеры и наводит мосты. В моменты совместного юмора мы становимся более открытыми, более близкими и более человечными. Это согласуется со стоическим акцентом на сообществе и взаимосвязи всех людей. Смеясь вместе, мы вспоминаем о нашей общей человечности, об общих переживаниях и эмоциях, которые нас связывают. Смех создает чувство сопричастности, ощущение того, что, несмотря на разное происхождение и жизненные истории, мы не такие уж и разные. Но как же добиться того, чтобы в нашей жизни было больше смеха? Начать нужно с того, чтобы не относиться к себе слишком серьезно. Нужно быть открытым к абсурду жизни, находить юмор в наших ошибках и учиться смеяться над собой. Это не значит, что нужно игнорировать серьезность некоторых ситуаций или не обращать внимания на реальные проблемы, с которыми мы сталкиваемся. Напротив, речь идет о том, чтобы сбалансировать наши перспективы, признать, что радость и печаль – неотъемлемые составляющие человеческого опыта. Нужно искать и создавать возможности для радости, будь то общение с легкомысленным контентом, времяпрепровождение с людьми, которые заставляют нас смеяться, или просто практиковаться в искусстве видеть юмор в повседневных ситуациях. 8. Сострадание объединяет. Сострадание – это не просто жалость к кому-то. Это глубокое понимание его опыта, радостей и трудностей, соединение на эмоциональном уровне. Сострадание – это мост, соединяющий наши сердца, позволяющий нам видеть дальше наших различий и признавать общую человечность, которая связывает нас всех. В богатом гобелене стоицизма сострадание занимает особое место, отражая основные принципы философии – эмпатию, общность и взаимосвязь всех существ. Стоицизм учит нас ценить признание наших общих связей, призывая нас распространить нашу заботу
за пределы ближайшего окружения на более широкое сообщество и мир в целом. Это призыв к действию, побуждающий нас не только глубоко переживать, но и осмысленно действовать в соответствии с этими чувствами. Когда мы обращаемся к другим с состраданием, мы делаем больше, чем просто выражаем сочувствие. Мы предлагаем часть себя, свое время, свое внимание и свою поддержку. Этот акт отдачи, выход за пределы себя, чтобы облегчить бремя другого, одно из самых магнетических и привлекательных качеств, которыми может обладать человек. Оно притягивает к нам людей, создавая в наших отношениях тепло и глубину, которые невозможно сфабриковать. Но сострадание не всегда дается легко. Оно требует от нас противостоять собственному дискомфорту, принимать боль других, не торопясь предлагать быстрые решения или банальности. Оно требует от нас глубоко слушать, понимать, прежде чем стремиться быть понятым. Такой уровень вовлеченности может быть сложным, но он также невероятно полезен. Открывая свое сердце навстречу чужому опыту, мы не только помогаем облегчить его бремя, но и обогащаем свою собственную жизнь, получая понимание и перспективы, которые иначе могли бы упустить. Кроме того, сострадание способствует развитию чувства принадлежности и общности. В мире, который часто кажется изолированным и разделенным, акты сострадания напоминают нам, что мы не одиноки, что мы являемся частью чего-то большего, чем мы сами. Это чувство связи, то, чего многие из нас жаждут на фундаментальном уровне. И именно оно делает сострадание таким мощным инструментом для построения отношений. Когда мы проявляем искреннюю заботу о благополучии других людей, мы закладываем фундамент для глубоких прочных связей, которые выходят за рамки поверхностного повседневного общения. 9. Искусство заботы о себе. В мире, который часто заставляет нас ставить все и всех выше себя, есть тихий, но радикальный акт восстания, который может глубоко изменить нашу жизнь. Забота о себе выходит далеко за рамки случайного посещения спа-салона или поблажек. Речь идет о целенаправленной заботе о своем физическом, умственном и эмоциональном благополучии. Стоицизм учит нас тому, что важно владеть собой и понимать, что находится под нашим контролем. Забота о себе с этой точки зрения – не акт эгоизма, а признание нашей ответственности за поддержание собственного благополучия. Стоики верили в ценность самого себя и в то, что мы должны быть на высоте. Почему? Потому что только находясь в состоянии силы и благополучия, мы можем вносить эффективный вклад в окружающий мир, жить в соответствии с нашими ценностями и выполнять свои обязанности перед другими. Забота о себе с точки зрения стоика – это проявление уважения к дару жизни, к телу и разуму, которые несут нас через нее. Это признание того, что наша способность думать, чувствовать и действовать в соответствии с нашими принципами неотъемлемо связана с тем, насколько хорошо мы заботимся о себе. Такая форма самоуважения – это фундамент, на котором строится наше взаимодействие с миром. Когда мы ценим себя настолько, что ставим в приоритет свое здоровье и счастье, мы лучше подготовлены к тому, чтобы противостоять жизненным трудностям, проявляя стойкость и мудрость. Но забота о себе в стоическом понимании – это не только физическое здоровье. Это еще и воспитание здорового ума и эмоциональной устойчивости. Она включает в себя практику осознанности, рефлексивное мышление и поиск занятий, которые обогащают нас интеллектуально и духовно. Такой целостный подход к уходу за собой гарантирует, что мы не только физически здоровы, но и эмоционально и психически готовы к осмысленному участию в сложных жизненных процессах. Более того, забота о себе создает эффект пульсации. Когда мы находимся в наилучшем состоянии, мы можем предложить больше другим. Мы становимся более терпеливыми, понимающими и присутствующими в наших отношениях. Мы вносим свой вклад в жизнь общества с большим энтузиазмом и эффективностью. Это воплощение стоического идеала – жить,
служа общему благу. Заботясь о себе, мы косвенно заботимся и об окружающих, поскольку находимся в лучшем положении, чтобы предложить поддержку, мудрость и доброту. Как же включить заботу о себе в нашу повседневную жизнь так, чтобы она отражала стоические ценности? Это начинается с простых намеренных действий. Употребление питательных продуктов, которые подпитывают наш организм, физической активности, которая укрепляет нас, обеспечение достаточного отдыха и выделение времени для размышлений и релаксации. Это также означает установление границ, чтобы защитить наше время и энергию, говорить «нет», когда это необходимо, и отдавать приоритет деятельности, которая соответствует нашим ценностям и способствует нашему росту. 10. Привлекательность независимости. Привлекательность независимости находит глубокий отклик в обществе, которое часто пропагандирует идею самодостаточности и личной свободы. Однако, если копнуть глубже, истинная суть независимости заключается не в одиночестве или изоляции, а в силе и уверенности, которые приходят от осознания того, что вы можете стоять на своем. Эта сила, один из главных постулатов стоицизма, заключается не только в способности выживать без посторонней помощи, но и в том, чтобы процветать на собственных условиях, принимать решения в соответствии со своими ценностями и жить жизнью, которая является истинно вашей. Стоицизм с его акцентом на самодисциплине, личной ответственности и стремлении к добродетели учит нас, что истинная независимость – это внутреннее состояние. Это свобода, которая приходит от овладения своими желаниями, от контроля над своими эмоциями и от глубокого понимания того, что ваше счастье и душевный покой зависят от вас самих, а не от внешних обстоятельств или мнения других людей. Этот философский подход побуждает нас культивировать независимость, основанную на самодостаточности, стойкости и понимании того, что мы в силах строить свою жизнь в соответствии с нашими принципами. Привлекательность такого рода независимости очень велика. Она притягивает тем, что олицетворяет человека, которого не так легко поколебать приливами и отливами общественного мнения, который не полагается на внешнее одобрение, чтобы почувствовать себя ценным или успешным. Эта независимость проявляется в уверенности, что вы можете сделать правильный для вас выбор, даже если он идет вразрез с общепринятым. Речь идет о смелости следовать своему пути, принимать свою уникальность и жить жизнью, которая действительно отражает вашу сущность. Однако независимость не означает отказа от поддержки и общения с другими людьми. Напротив, стоицизм учит нас ценности сообщества и взаимной поддержки. Главное – найти баланс между наслаждением значимыми связями с другими людьми и сохранением автономии в достижении собственных целей и ценностей. Речь идет о создании отношений, которые уважают вашу независимость и способствуют вашему росту, а не тех, которые ограничивают или определяют вас. Мудрость стоицизма учит нас жить осознанно, находить силу в простоте и внутренней гармонии. Каждый аспект нашей жизни, от стиля и аромата до нашего поведения и отношений, может отражать эти принципы. В мире, полном отвлекающих факторов, стоицизм предлагает путь к самопознанию и самодостаточности. Применяя стоические принципы, мы укрепляем нашу аутентичность и создаем более глубокие связи с окружающими. Истинная сила и привлекательность заключаются в способности быть верными себе. Забота о себе и уважение к своей сущности помогают нам жить полной и осмысленной жизнью. Живите в согласии с собой, проявляйте уважение к своему телу и духу, и пусть ваша аутентичность станет вашим величайшим даром. Благодаря стоицизму мы можем находить радость в каждом моменте, быть сильными перед трудностями и оставаться верными своим ценностям.